Всем привет! Сегодня мы снова находимся на Клязьме и снова рыбачим на джиг. Вода опять помутнела, как после дождя. Вот пока свежий стекло, он не шумит. А вообще сейчас не шуршит. А шумит сильно? Да, очень сильно. Цвет чуть не очень. Видно. Да, я заказывал зеленый, а приехал такой. Это какой, 1-2? 1-2, да. А тут единичка была? Тот был один, да, и он лучше был, крепче. Угу. Коряги есть. Отбойка хорошая, да, смотри. Сюда кидал под берег вот так? Ну вот разочек, ну. Когда солнце приятнее ловить. Так, шнур видно? Хорошо. Много у коряги за дубом поклёв было? Какой коряги? За дубом, которая. То торчит одна? Да, да. Были. Ну не особо. Потяжка была. За корягой, да. Щука. Ну, с потяжек она редко попадается. Она в поводок или в приманку тянет. Это такая вот летняя, ранняя, осенняя тема. Потяжки. Осенью это что? Осенью, да, реже. Есть. Щучка. Ну вот, ребята, первая рыбка. Небольшая щучка. До этого там была потяжка. И сразу следом она доловилась. Попробуем еще кого-то поймать. Вот еще потяжка была. Стоит рыба. С первого заброса потяжка, мимо с второго поймал. Сейчас с третьего опять потяжка. Блин, опять какая потяга. Да что ты, собака. Аж спиннинг из рук вырывает. Полприманки нету, да? Или чего? А, закрутила просто. Сейчас надо будет попробовать воблерами там покидать. Уже 3 потяжки на одном месте. Только один был тычок, и он сразу с реализацией. А, сидит. Без поклевки. Кто там? Ну, шнурок, понятно. Такой же, даже еще меньше. Стой. Ну, какая-то концентрация здесь. Ну да, похоже, что все. Два вот этих шнурка меня и мучили. 5 поклевок. На 2 рыбы. Можно смело перемещаться. Поклевки идут сразу с подхода, с первой проводки. Интереснее сегодня искать активную рыбу и ловить ее сразу. И только в местах концентрации можно будет задержаться.
Есть, ребят, очередная поклевочка. И снова щуренок. Пока что размер особо не радует. Уже вон пиявки на ней. Хотя только середина сентября. А уже вон облепляют. Но щучка такая толстенькая. Отъелась. Давай. Что-то погодка портится. Ну да, ветерок не слабый. Но здесь хотя бы потише. Забрасывать только неудобно. Но это ладно. Место хорошее. Есть. И в корягу. На тебя отвлекся, блин, поклевка. О, вышла. Слушай, нормально какая-то рыбка. Щука, что ли, опять? Кто там? А, щуренок, походу, или судачок. Судачок. Судачок, да. Легенькая поклевка сразу в коряге. Встал в коряжку, потом вылез. Ну, попробуем поймать второго. Место хорошее. Одно только плохо, то что подсекать некуда. Ну и здесь хотя бы не так задувает. Все. Конечно. Вот так просто дергаешь и все. Да. Дергаешь и даешь слабину, она отстреливается. Да, щука. Почти с выброса. Да хрен ее знать, не особо. Давай, зарывайся вниз. Вылезла. Опять наверх. Ну. А, судак, смотри-ка. Да. А вылез наверх, как щука. Удивительно. И вел себя, как щука. А это такой зачетный судачок. Зачет. Ну и вот опять смена приманки. Поставил, как она называется, по-моему, Атира Понтон 21. С очень такой вялой мелкочастотной игрой. Так, секцион надо затянуть. Сейчас еще пару раз кину и пойдем.
И судачок, конечно, тоже щук. Так, в корягу. Все ровненькие такие. Ну, видишь, оранжевая приманка. Вторая поклевка на эту приманку уже. А в этот раз пробился, да. Вот с этого направления 2 поклевки на эту приманку. Ну и видишь, хорошо, они все... Ах, сошел что... Да, блин, фрикцион я забыл затянуть. Ах, дурак. Опять с того же направления сошел. Прокатил. А, крючок, смотри. Че? Разогнулся крючок. Вот тебе и гюрза. Кто там их хвалил? Говно какое-то. С расслабленным фрикционом разогнулся крючок. 3-0. Ну все, поменял крючок. Поставил нормальный. Но это вообще не дела. Притом с одного направления прям. Стайка стоит. А вот другие приманки кидал туда же, нифига. Поставил вот эту и сразу 3 поклевки. Ну и реализация хорошая. Всего 5 поклевок, 4 я засек. Жадно берет, хорошо. Вон там где-то она. Поставил опять такую же приманку. Сейчас кидал такую же, но салатовую, поклевок не было. Посмотрим, дело в цвете или просто уже рыбы нету активной. Либо вообще другую приманку подбирать. Ну, либо место менять. Вариантов много. Есть. Какая-то полупотяжка. Сначала даже не понял. А, ну это щука, понятно. Ну да, кто еще мог с потяжки? Все поклевки в основном на одну приманку. Формат пионер. Вот, опять было. Есть. Хорошая поклевка.
Но это щуренок. Поклевка-то какая была. А попался вот кто. Ну так. Раз так захотел. Ну все, выход был. Поклевал и хватит. Потому что поклевки были не привязаны к корягам. Был явный выход. Сейчас еще пару забросов. И вон туда хочу сходить. А вон где коряжник. Попробовать там кинуть. Если нету, то можно собираться. Хорошая подтяга. О, и рыба вроде бы ничего. Это 100% щука. Но по ощущениям вроде бы даже ничего. Да, нормальная. Килошка. Ну вот, ребят, это уже хоть какой-то размер сегодня по щуке. Но будет у Гоши сегодня жареха. Он сегодня ничего не поймал, поэтому я ему рыбку одну дам. Отпускать не буду. Ну все, у Гоши сегодня будет жареха. Или что-то ее сушить? Да. Ну все, классно. У меня, видишь, на водоемах настоящих нормально же. Ну, настоящих на реке сложнее, конечно. Здесь нифига. С одной стороны проще, то что рыбы больше, разнообразие рыбы выше, поклевок больше всегда, но и сложнее. Условия, конечно, непростые. Ну а здесь помойка. Это у нас отдыхающие. Надо будет прибраться, когда пойдем обратно. Захватим с собой не только щучку, но еще и мусор. Ну а поймал на копия вороны. Опять же оранжевый цвет. Вот так должен выглядеть дикий чистый берег, а не та помойка, которая тут была. Вон, Гош, покажи пакетик. Это разве много с собой забрать? Маленький пакетик. А по факту была вот такая вот пятно целой свалки, да, на берегу. Смотрится ужасно. А по факту один маленький пакетик. Так что, друзья, конечно, банальная нотация, но не будьте свиньями. Приезжаем на водоем постоянно, регулярно, сами же отдыхаем. Зачем вот это все сранина, вот эта грязь, говно какое-то после себя оставлять? Это не природа от нас зависит, а мы от нее. Ну, положи еще эти пачки туда. Речка сегодня нас порадовала. Вода остывает, клев все лучше. Так что рыбалка вот такая. Ну вот и все, друзья. На сегодня мы рыбалку закончили. Рыбалка получилась интересной. Не сказать, что даже трудовой. Поклевки были практически на каждой точке. И точек самих мы сегодня обловили, ну, 5-6, наверное, не больше. То есть прошли участок большой, а по факту точек было немного. Ну и рыба отзывалась где-то с подхода, где-то приходилось немножко постоять, покидать. Но поклевок достаточно много. Поклевки результативные, злые, жадные. В общем, классно, вода остывает, рыба становится более активной и доставляет удовольствие от рыбалки. Это уже не те рыбалки, когда приходится вымучивать, на жаре стоять, считать какие-то поклевки, контакты. Сейчас все гораздо интереснее и в плане реализации, и в плане количества поклевок, и количества мест, в которых мы обловили, то есть немного. Так что осень все-таки наступила, и рыбалка становится интересной. Ну а на сегодня все, друзья. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте подписываться, оставлять лайки и комментарии. А я желаю вам удачи, больших трофеев и ни хвоста, ни чешуи. Всем пока!